Всем привет! Меня зовут Земфира. Добро пожаловать на мой канал, на канал The Handmade. Это первая часть видео мастер-класса по вязанию вот такой вот уточки Лала Фан-Фан. Такая игрушка получается в длину 23 сантиметра. Ножки, туловище и голова вяжутся одной деталью, ручки ввязываются по ходу вязания. Повязка на голову, сарафанчик, сумочка съемные. Щечки эти я приклеивала по кругу на горячий клей и слегка наполнила наполнителем. Клювик пришивной. Итак, давайте я подробно расскажу, что нам понадобится для вязания такой малышки. Нам понадобится плюшевая пряжа. Основной цвет на этот раз у меня будет такой же, желтый, под номером 80313. Нам понадобится меньше одного мотка Гималая Dolphin Baby. Это в 100 граммах 120 метров. Далее нам понадобится плюшевая пряжа для вязания сарафанчика, повязки на голову. На этот раз у меня будет такой вот светло-фиолетовый цвет. Это номер, сейчас я вам скажу, 80334. Голубой цвет я буду перевязывать бантик с повязочкой и вязать сумочку. Голубой цвет номер 80306. Далее нам понадобится плюшевая пряжа оранжевого цвета. Это чтобы вязать клюв. Это номер 80316. И понадобится не плюшевая пряжа, ворсистая для вязания щечек. У меня это Alize Softy, насыщенно розового цвета. Номер я, к сожалению, не помню. Далее нам понадобятся крючки. Основной крючок у меня это под номером 5. Вспомогательный крючок, крючок-помощничек меньшего размера под номером 2. Ножницы, маркеры для отметки новых рядов, швейная игла, желательно с большим ушком, швейная нить. Все забываю купить новые ниточки беленькие. Ею мы будем пришивать клювик. Нам понадобятся глазки черные на безопасном креплении, размер 12 миллиметров. Понадобятся очки. Я смогла найти вот такие. Можно найти, если у вас получится, именно такие, как у оригинальной игрушки уточки Лала Фан-Фан. Они такие большие. Пуговички для платьичка, для сарафанчика, чтобы сзади застегнуть. И для сумочки, чтобы тоже крышечку вот эту вот от сумочки пристегнуть. Нам понадобится горячий клей, чтобы приклеить щечки по кругу. По желанию эти щечки можно и пришить не плюшевой пряжей, швейной или хлопком, полухлопком, на ваше усмотрение. И, конечно же, для всего этого нам понадобится наполнитель. Итак, давайте приступим к вязанию. Перед началом вязания хочу обратиться к новичкам и гостям моего канала. Перед тем, как начать вязать игрушку, обязательно посмотрите два моих видео, одно из которых называется «Два способа вязания крючком плюшевая пряжа» и второе «Вязальное видео шпаргалочка». В этих видео вы для себя найдете много чего полезного, которое пригодится при вязании данной игрушки и при вязании всех остальных амигуруми игрушек. Ссылочки на эти видео я оставлю в описании под этим видео. Начнем наше вязание с вязания ручек. Берем плюшевую пряжу основного цвета, основной крючок и набираем 2 воздушные петли. 1, 2. Во вторую петлю от крючка провязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В следующем ряду, это у нас будет второй ряд, вяжем 6 прибавочек подряд. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика без накида. Итоговое количество петель у нас должно получиться 12. Провязали. Новый ряд можно отметить маркером. Я в качестве маркера
буду использовать не плюшевую пряжу. Вот такой небольшой кусочек. На один кончик я повесила небольшой грузик для удобного перекидывания между рядами в качестве вот такого украшения. Кто подписан на меня в Инстаграм, тот уже в курсе. Я уже там сообщала, что все-таки мне удобнее в качестве маркера использовать вот эту вот веревочку, скажем так. Итак, новый ряд отметили. Следующие 4 ряда. Это третий, четвертый, пятый и шестой включительно. Вяжем без изменения. В каждом ряду по 12 столбиков без накида. Провязали. Новый ряд отметили. Следующий ряд 7, и в этом ряду вяжем такую комбинацию. 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4, плюс 1 убавка. Такую комбинацию повторим еще один раз. Итоговое количество петель у нас должно получиться 10. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 4 ряда, это с 8 по 11 включительно, вяжем без изменения. В каждом ряду по 10 столбиков без накида. Провязали, вытянем слегка петлю и на этом этапе наполним ручку наполнителем. Наполняем средней плотности. Продолжаем наше вязание. Кстати, ручку наполняем наполнителем до 9 ряда. Следующий ряд у нас 12, и в этом ряду вяжем такую комбинацию. 3 столбика без накида, 2, 3, плюс 1 убавка. Так повторим еще один раз, и итоговое количество петель у нас должно получиться 8. Провязали, маркер убираем, нам уже пока не понадобится. Далее складываем наше вязание пополам, и вот эти вот 2 полученные ряда мы провязываем вместе 3 столбиками без накида. 1, 2, крайний столбик я провяжу крючком меньшего размера, чтобы он был аккуратненьким. На конце у нас 3 петли, подхватываем 2 петли напротив друга, протягиваем рабочую нить. Далее у нас остается одна непарная петля, заводим крючок, сквозь нее тоже протягиваем рабочую нить. На крючке у нас 3 петли, провязываем их вместе. Протягиваем рабочую нить и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик, который прячем в ручку. Одна ручка у нас готова, вторую ручку вяжем точно так же и переходим к вязанию клюва. Берем плюшевую пряжу в цвет клюва, основной крючок, и набираем 15 воздушных петель. Вот этот вот хвостик можно оставить подлиннее, мы потом зафиксируем ею клювик. Итак, вяжем 15 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Далее вяжем в обратную сторону по цепочке, начиная со второй петли от крючка, вяжем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 8. На конце у нас остаются 6 петель, их мы не провязываем. Протягиваем рабочую нить, оставляя хвостик, такой, чтобы было удобно потом фиксировать на голове игрушки. Этим хвостиком, помимо того, что мы пришьем этот клювик, еще и зафиксируем этими хвостиками. Отрезаем рабочую нить. Сейчас, конечно, клювик очень мало похож на клюв, но когда мы будем пришивать его к игрушке, там уже картинка будет видна, как говорится.
Далее свяжем щечки. Берем ворсистую пряжу для вязания щечек. У меня это Alize Softy. Основной крючок и набираем 2 воздушные петли. 1, 2. Во вторую петлю от крючка провязываем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3 и 8. Следующий ряд у нас второй. В этом ряду будем вязать 8 прибавочек подряд. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика без накида. Итоговое количество петель у нас должно получиться 16. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд у нас третий. В этом ряду мы вяжем такую комбинацию: 1 столбик без накида плюс 1 прибавка. Так вяжем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 24. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд четвертый. В этом ряду вяжем 2 столбика без накида. 1, 2 плюс 1 прибавка. Так повторим до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 32. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд, пятый. Этот ряд мы вяжем без изменения. 32 столбика без накида. Провязали, маркер убираем, он нам уже не понадобится. Делаем соединительную петлю, протягиваем рабочую нить и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Щечки мы будем пришивать изнаночной стороной наружу, так как она более такая ворсистая. Итак, одна щечка у нас готова, вторую щечку вяжем точно так же и продолжим наше вязание уже в следующей части. Поэтому, кто не подписан на мой канал, предлагаю подписаться, нажать на колокольчик, чтобы не пропустить вторую часть видео мастер-класса «Уточка Лала Фан-Фан». Всем спасибо большое за вязание вместе со мной. Всем пока-пока!